Чем хороша грунт-пропитка? Всем. У нее есть как минимум 3 полезных функции. Смотрите, рисую в разрезе. Вот у нас, значит, зашпаклеванная и выровненная стена. Она, во-первых, пористая, во-вторых, пыльная. Что делает пропитка? Приклеивает пыль к поверхности, а то краска или штукатурка лягут на пыль и с пылью и отвалятся. Закупоривает впитывающую поверхность шпаклевки. Это как минимум снижает риск противной шагрени при покраске, а как максимум существенно экономит расход материала. Укрепляет и пропитывает слой шпаклевочного материала, потому что он создан быть некрепким, именно для выравнивания.